Всем привет, мои хорошие. Давайте сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 406 93 98. Также у меня есть ритуалы различные, у меня есть чистки, у меня есть ритуалы на привлечение мужчины, есть ритуал на финансовое изобилие, есть ритуал на сбалансирование всех ваших энергий, также ритуал на исцеление на клеточном энергетическом уровне, и ритуал на привлечение клиентов в вашу сферу деятельности. Обращайтесь. Номер телефона я сказала, еще раз проговорю. 8 913 406 93 98. Пишите мне в WhatsApp за раскладами, за ритуалами. Рада буду поработать с вами. Цены приемлемые, недорого. Давайте начнем. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Что там у вас гремит, что стучит, посмотрим сейчас. Так, гремит. Что у вас уже гремит? Точнее, еще гремит. Стучит. Стучит. На пороге стоит. Дверь открывает. И на порог ступает. Так, гремит, мои хорошие. Что у вас гремит? Обнуление какое-то идет. Вы начинаете жить с чистого листа, доверяете своей душе, своей интуиции, да, потому что вы устали от какой-то обороны, да. Это у вас гремит, мои хорошие. Вы обнулитесь полностью, потому что вы устанете от чего-то обороняться, от чего-то закрываться. Вы устанете жить в постоянной какой-то борьбе с людьми, с обстоятельствами, с миром. Вы полностью уйдете из этого состояния, когда вы, как будто на вас тут пальцами тыкают, такое впечатление, что вы не от мира этого, да, не от мира сего, и все на вас смотрят так, а вы обороняетесь, понимаете? Да, вы как-то уйдете из такого общества, где вы были... как белая ворона, что ли, как белая ворона, да. Вы уйдете из этого общества, вы доверитесь своей интуиции, и вы вырастете не только в своих глазах, но и вы вырастете и духовно, ментально, вы будете энергетически себя прокачивать, понимаете? Вы выйдете, возможно, даже станете ведьмой. Здесь женщина летит на метле. Но благодаря своей интуиции. Интуиция – это наша душа, дух, который нас ведет. И вы поймете, что надо доверять духу своему, потому что дух знает лучше, куда нам идти, в какую сторону. Вот это у вас гремит, стучит. Что у вас тут стучит? Стучит то, что некие люди обсуждали вас очень много, понимаете? И стучит то, что теперь пришел их черед уйти в темную ночь души, понимаете? Когда они вас обсуждали, вам было очень плохо. Вот, девятка мечей, карта того, что вы много изучали что-то, много к чему стремились, вы хотели что-то познать об этом мире. У вас была темная ночь души, вы хотели достучаться до души, узнать вообще, что я, кто я, для чего я здесь, да. А другие люди, которые, обыватели, да, они, также видели вас не такой, как все вы, да, и из-за этого, конечно, много у вас тут бурлело, кипело страстей и разговоров. Сплетни были за вашей спиной, в то время как вам на тот момент было очень тяжело и вообще не до них, если честно. Если честно, не до них. Может быть, еще они обсуждали некую связь с неким рыцарем жезлов, мужчиной. Да, мужчина не обязательно, что он молодой, но также мужчина много бывает за рулем. Вот эти женщины будут обсуждать. Это у вас еще только стучит, знаете, да. У вас будет какое-то такое состояние темной ночи души. Но знайте, что придет то время здесь именно, вот что стучит, что они окажутся в этом состоянии, в каком будете вы. Со временем вы узнаете, что эти женщины также будут в состоянии страхов, в состоянии потери, в состоянии какой-то ущемленности.
Так, гремит, стучит. На пороге что у вас стоит? На пороге, мои хорошие, исполнение ваших желаний, говорят. Все, что вы зажелаете, все, что вы пожелаете, все начнет исполняться. Главное здесь трезвость ума, зрелость ума, правильные мысли, правильные желания. Это вы поймете через отшельника, вы осознаете, как правильно медитировать, вы поймете, как правильно визуализировать, некие аффирмации, да, делать для себя, чтобы ваши желания начали исполняться, понимаете? И вы научитесь исполнять свои желания, говорят так. Это у вас на пороге уже стоит. На пороге то, что вы научитесь исполнять свои желания. Вы очень мудрая. Предки рода вам здесь будут помогать, направлять вас именно по тому пути, по какому вам нужно идти. Да, и ваша логика, и интуиция, и ну вот здравость ума, вы поймете, да, ну это очень умная женщина. Королева мечей и отшельник — это очень умная женщина, и вы поймете, как правильно привлекать в свою жизнь все желаемое. Дверь, что у вас уже открывает? Дверь. Дверь, мастерство, иерофант, выход из страхов каких-то полностью, да, вы выходите, здесь восьмерка мечей и рыцарь пентаклевый, вы становитесь неким мастером, через мастерство вы уходите из страхов, через свое мастерство вы уходите из страхов и идете к Богу. Иерофант — это высшая сила, и вы здесь делаете такую работу, которая угодна Богу, угодна высшим силам. И благодаря этому вы войдете в свой баланс. И на порог ступает. Что тут у вас на порог ступает? На порог ступает, на порог ступает. Уход из подвешенной, из какой-то, из повешенного, да, причем вы сами себя здесь подвесили, понимаете? Вы сами здесь как-то были в подвешенной ситуации, когда вы ничего не хотели решать, потому что вы были расстроены, может быть, это связано с мужчиной, с какими-то чувствами, да, но говорят... Вы уйдете из этого состояния, полностью уйдете. Да, у кого-то будет вообще уезд, кто-то вообще переедет. Переедет, ну ладно, саму себя, конечно, не убежишь, но вы, по крайней мере, уйдете от расстройства, от состояния, что у вас ничего не получается, вы сможете от этого уйти. Вот, это у вас на порог вступает. Давайте еще вам совет по поводу этого расклада, что вам хотят сказать еще карты. Разрушайте то, что должно разрушиться. После башни обязательно, говорит, будет солнце. После черной полосы, говорит, обязательно будет солнце. И оно уже не за горами. Уже башня в вашей жизни, говорит, произошла. Разрушения уже были некие, да. И наступает солнце, да. И в вашу жизнь идет какой-то мужчина, говорят, король жезловый, да. Вот. Давайте посмотрим, что еще Вселенная вам хочет сказать. Вселенная. Высшие силы, ангелы-хранители и предки вашего рода. Так, Вселенная вам говорит: удовольствие, энергия Венеры, наслаждение, вкус жизни. Наслаждайтесь, получайте удовольствие от жизни, и вы притянете все самое лучшее, чистое и хорошее в свою жизнь. Высшая сила говорит вам: доверяй. Когда есть доверие, проблемы решаются сами собой. Угу. Ангелы-хранители говорят вам: помогай. Ну, вы каждый старайтесь интерпретировать эти карты, да, доверяй, если вы чувствуете, да, с чем это связано, вот к этому и притягивайте, да, чему-то вам надо довериться, понятно? Вот. Ангелы-хранители говорят вам: помогай, ну, кому-то надо помогать, значит, вам. Помогай людям с наслаждением и радостью, сфокусируйся на вопросе, как я могу помочь, и тебе будут отвечать взаимностью. И предки рода говорят вам: будь спокоен. Покой всегда идет рука об руку с мудростью. В состоянии приятной релаксации ты сможешь эффективнее передавать свой опыт окружающим людям и своим детям.
Вот такой получился расклад. Я рада вам помогать. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. И до новых встреч, мои хорошие. До свидания.